Всем привет, дорогие друзья, с вами Вадик Рамос. И сегодня я буду продемонстрировать вам механизм для Майнкрафт 0.15.9, ну и последующих версий, старых там, в общем-то, не важно. Механизм называется автокамин. Так, давайте же перейду в режим от первого лица. Собственно, вот он сам. Выглядит он так, сзади я пока показывать не буду, что там. Я покажу, как он работает и непосредственно, как он строится. Так, смотрите. Наблюдайте. Нажимаем на рычаг. Раз. Горит огонь. Вот огонь. Раз, два. Вода. И все. Еще разок. Раз, два. Огонь. Вода. И все. Так, тут вам обязательно нужно поставить вот такой камень, чтобы ничего не загорелось. Вот эти три раздатчика положите зажигалки. И сделайте все, как у меня. Тут рычаг, тут вот это. И перегородку. За этим рычагом непосредственно красная пыль, которая ведет к вот этим вот раздатчикам. Можете, не знаю, как оформление сделать любое, но главное, чтобы это было. Вы должны поставить раздатчика и поставить на последний, не помню, как это называется, задержкой, вот так вот, чтобы у вас все было. И вот механизм, собственно, простой, достаточно простой. Ничего сложного в нем вроде бы и нет. В общем-то, если вам понравился данный видеоролик, то подписывайтесь на канал. Будет много разных интересных видео по Майнкрафту. Прохождение карт, хитрости, там баги, всякие сиды крутые, офигенные. Вот. Ну, там будет еще этот, как его, Critical Ops, там погуглите, уже говорю. Вот. Ну, вот, будет интересно, я думаю, вместе играть можем. В общем-то, всем удачи, всем до новых встреч, всем пока, бай-бай.